Всем привет! В предыдущем выпуске я рассказала про 3 особо опасных упражнениях на верх нашего тела. Но есть ли угрозы для низа? Разберем их в конце видео, и я расскажу, какие из них выполняю я, а какие избегаю. Начнем с первого. Это излюбленное упражнение многих девушек, потому что они хотят проработать заднюю поверхность бедра, чтобы ноги были красиво очерчены и лучше смотрелись ягодицами. Действительно, это отличное упражнение, но только при условии, если вы хорошо знаете технику и ваше тело готово к его выполнению. И это внешне эффектное, но я считаю его опасным, упражнение называется гудморнинги. Любители гудморнингов наверняка слышали о том, что нужно наклониться вперед до параллели с полом, при этом не сгибая колени, и держать спину ровно, иначе результата не будет и травма гарантирована. И это на самом деле не так просто, как кажется большинству. И вот почему. Если при наклоне у вас начинает тянуть под коленями, а поясница поневоле округляется, то это результат недостаточной растяжки и плохой мобильности грудного отдела. Укороченные мышцы задней поверхности бедра не дают наклониться с прямой спиной. И как только вы округляете поясницу, мышцы разгибателя спины, которые расположены вдоль позвоночника, расслабляются. Ничто больше не удерживает позвоночник, и стресс переходит на тонкие связки, фасции и межпозвонковые диски. То есть работает совсем не то, на что вы были нацелены. И все, хотели красивые ноги, ягодицы, а получили привет спине. В группу особого риска входят обладатели чрезмерного прогиба в пояснице, так называемый гиперлордоз. Обладательницы его, как правило, им гордятся. Но при такой осанке мышцы ягодиц и задней поверхности бедра слабые, и при наклоне большую нагрузку берет на себя именно поясница, спина. Итак, вывод. Если вы новичок или у вас не натренированные мышцы спины, плохая растяжка, упражнение для вас опасно и может вывести вас из строя надолго. Имеется множество альтернативных вариантов проработать мышцы задней поверхности бедра. Постепенно я вам расскажу, какие именно, и объясню правильную технику их выполнения. И если вы хотите выполнять гудморнинги, мой вам совет – развивайте мобильность грудного отдела позвоночника и растягивайте мышцы задней поверхности бедра. Со временем вы сможете выполнить упражнения с идеальной техникой. Разберем второе популярное и не менее опасное упражнение. На первый взгляд это простое упражнение, и чуть ли не каждый выполняет его в тренажерном зале. Я сама включаю его в свою программу тренировки, так как это реально отличное упражнение для прокачки квадрицепсов, в том числе и для тех, у кого проблемы со спиной. И называется оно «Разгибание ног в тренажере». И я отношу его к опасным. Не просто так. Давайте разберемся. Смотрите, казалось бы, тренажер сконструирован для безопасной тренировки квадрицепса. Есть поддержка для спины, нагрузка на нее отсутствует. Есть регулируемые рычаги с валиками, но колени в нем подвергаются большому стрессу. Что же происходит во время выполнения разгибания ног? Когда вы разгибаете ноги в тренажере, напряженный квадрицепс сдвигает голень вперед, а передняя крестообразная связка противостоит этому действию и испытывает нагрузку пропорционально весу. В приседаниях эта нагрузка частично компенсируется за счет мышц задней поверхности бедра. Но сидя в тренажере, эти мышцы не способны работать так же эффективно, так как они прижаты к сидению. Ну а если выполнять его, как многие любят, с большим весом, рывками и блокируя колено в пиковой точке, скорый поход к врачу точно вам гарантирован. Как же снизить риски? Регулируйте тренажер так, чтобы ось вращения рычага точно совпадала с осью коленей. Выполняйте упражнения медленно, без рывков. Скорость тут не важна. Главное – контроль. Ограничьте диапазон движения и не заводите ноги под сиденье далеко. И не блокируйте колени в пиковой точке. Не гонитесь за весами. Ну и, наконец, подошла очередь третьего особо опасного, на мой взгляд, упражнения. Есть такой миф, что оно разовьет взрывную силу и сможет увеличить высоту прыжков.
Может быть, какой-то положительный эффект и будет, но гораздо раньше ваш позвоночник осыпется в трусы, когда вы его делаете. И называется это упражнение «Прыжки со штангой на плечах». Это совершенно ничем не оправданная, колоссальная нагрузка на позвоночник. Еще большая опасность вас подстерегает при выполнении прыжков со штангой на плечах, если у вас имеется лишний вес. Есть отличная альтернатива. Обычные приседания. Выполняйте их со штангой на плечах и планомерно увеличивайте нагрузку. Прибавляйте вес или количество приседаний. Чем сильнее будут ваши ноги, тем выше вы сможете прыгнуть, однозначно. Плюс тренируйте и растягивайте икроножные мышцы. А прыгать со штангой лучше забудьте. Что выполняю я? Разгибание ног в тренажере. Очень хорошо чувствую свои мышцы и даже использовала это упражнение при реабилитации своего колена после полученной травмы во время падения. Гудморнинги я делаю, но очень-очень редко и с небольшим весом, только для разнообразия своих тренировок, так как у меня после 25 лет сидячей работы имеются небольшие проблемы с позвоночником, которые я в настоящее время активно исправляю. Со штангой я не прыгаю. Взрывную силу можно увеличить другими упражнениями, не столь опасными. Если вы занимаетесь тренером, после этого выпуска и предыдущего обратите внимание, как же он вам рекомендует делать эти упражнения. Учитесь думать и анализировать. Тренеры тоже могут ошибаться или не обладать достаточной компетенцией. Оцените трезво свой уровень подготовки и возможности. Осмысленно принимайте решение включать их в свои программы тренировок или заменить альтернативными. Расскажите в комментариях, какие из этих упражнений выполняете вы. Ну а я всем желаю эффективных, безопасных тренировок, которые будут вас только радовать.